Добавьте в стиральную машину несколько лавровых листков и начните стирать. Такой способ использовали наши мамы и бабушки. Многие не знают, что лавровый лист может помочь сохранить цветную одежду и даже восстановить ее первоначальный цвет. Заменяет кондиционер для белья, плюс экологично. На одну стирку я использую 5-6 листочков, кладу их в мешочек, чтобы они не рассыпались, и забрасываю этот мешочек в стирку. Результат очень сильно вас удивит. Берите на заметку и не забудьте поделиться этим видео.